Друзья, идем со мной, я вам сейчас кое-что покажу. Увидел это из окна дома, короче. Смотрел на свой табак, как он растет. Вот это мой табачок, кусты. И из окна, короче, увидел огроменного богомола, короче. Сейчас я вам покажу. Кстати, тля на цветках. Не знаю, как бороться, короче. Помните, я выращивал богомолов дома, короче. Вот смотрите, короче. Побачили? У нас такой ветер, короче. Он прячется. Офигеть. Офигеть, да?